Музика Квітка що втілює одне з найкрасивіших явищ природи, назва її Ірис. З грецької означає веселка. За її пряме, списоподібне листя та різнокольорові квіти ірис часто називають півником. Проте це не одна й та сама рослина. Подробиці дізнаємось сьогодні в програмі. Поздравляю вас з відкриттям літнього сезону. У нас не тільки кліматичне літо, ну і календарне. И э, я думаю, что главным э, цветком для начала лета являются ирисы. Часто ирисы бородатые называют петушками. Но это неправильно. К петушкам относится совсем другое растение. Это так называемая целозия, которая у нас с вами зацветает в середине лета или уже ближе к августу-сентябрю. Вот, поэтому, пожалуйста, дорогие э, садоводы, правильно давайте имена своим любимцам. Это не петушки, это ирисы германские или ирисы бородатые. Расскажите про виды ириси. Я бы хотела разделить ирисы на несколько групп. Ну, чаще всего они встречаются в наших садах. Это ирисы бородатые, так называемые, германские. Есть ирисы японские, есть ирисы сибирские. У них есть некоторые отличия, но чуть попозже мы на этих отличиях остановимся. И существуют еще ирисы карликовые. Чем отличается бородатый ирис от ириса сибирского? У бородатого ириса, так называемого германского ириса, существует такая небольшая бородка. Это вот на лепестке цветочным такая махровая полосочка в виде бородки, и вот это вот и есть особенностью э, Ириса германского. У Ириса сибирского такой бородки нет. Еще есть одно отличие между двумя этими ирисами. Ирис сибирский, он сам за себя так и говорит, он происходит из северных регионов, и он более морозоустойчивый, чем гибридный ирис германский. Ирис германский был выведен при помощи скрещивания восьми различных сортов, и поэтому он немного уступает в своем здоровье Ирису Сибирскому. Ирис сибирский более морозостойкий, он меньше подвержен различным бактериальным заболеваниям. А поскольку погода сейчас нас с вами не баловала, видите, какое количество осадков прошло. Поэтому ирис германский может поражаться некоторыми вирусными заболеваниями, но у каждого из нас есть право выбирать, что вам больше нравится. Сажайте, пожалуйста, в своих садах и ирисы германские, и ирисы сибирские, японские. По цветовой гамме это большое разнообразие. Можно создать ковровые такие ландшафты, фиолетовых тонов, коричневых, таких темно-шоколадных, низ и розовый, и белый. Единственное, какого ириса не существует в природе, это красного ириса. Пока селекционеры не, смогут, не могут вывести чисто красный цвет. Как правильно обрати и подготовить место для посадки ирисов? Для начала вы должны определиться с сортом, который вы хотите посадить. Если участок у вас небольшой, вам, скорее всего, подойдут карликовые ирисы, которые не превышают 40 сантиметров высотой. Но хочу сразу сказать, цветут они достаточно рано. Это вот конец мая, начало июня, и очень быстро отцветают. Но зато при хорошей погоде летом ирис карликовый может зацвести повторно, где-то в августе-сентябре. в сентябре. Если у вас участок большой и вы можете себе позволить занять большие площади под ирисы, Сажайте, пожалуйста, ирисы германские или так называемые ирисы бородатые. Рост такого ириса от 70 сантиметров и бывает до полутора метров. Ну, в принципе, где-то 70 метр 20. Это вот стандартная высота ириса. После того, как вы выбрали сорт, который подходит для вашего участка, вы должны выбрать место, на котором вы посадите. Ирисы любят солнышко. Сразу скажу, что они обрадуются светлому месту, но сразу могу сказать, что это место не должно быть влажным, поскольку корневища ирисов поверхностные, и они очень не любят излишней влаги. Это может привести к загниванию корневища. И растение погибнет. Расскажите, в какой час необходимо садить и ирисы? ирисы можно сажать с мая по сентябрь, но лучшее время посадки для ирисов это за две недели до цветения весной вы можете их пересадить. Это вот середина или конец мая или после того, как рис цветет по прошествии двух недель. А каким чином разводить эти квиты? Разводятся ирисы корневищем, так называемой деленкой. Ирисы наращивают вот такие вот веерные деленки. Каждую деленочку можно аккуратненько отрезать секатором, но ну, лучше это делать острым ножом, чтобы не попала в корень инфекция. Обязательно нужно отрезать верхнюю часть веера. Каждая деленка даст вам возможность сформировать большой и шикарный куст Ириса. Сразу хочу обратить внимание на правильность посадки ирисов. У ирисов корневая система поверхностная и не очень глубокая. Поэтому закапывать ирис очень глубоко не стоит. Это вот где-то 5-7 сантиметров, такая глубина посадки вполне достаточно. И если у вас ирис тяжелый, лопатка большая, лучше ну, сделать какой-то упор, поставить какую-то палочку, подвязать, но не заглублять ирис. Если ирис вы закопаете глубоко, деленка загниет, и он у вас просто пропадет. Что потребно знать про догляд за ирисами? Они настолько прекрасно себя чувствуют у нас в садах, что особого ухода они не требуют. Многие спрашивают, нужно ли удобрять. Сразу скажу, что с удобрениями нужно быть осторожным. Если вы переборщите азотное удобрение, и очень восприимчивы к этому, и они плохо будут зимовать. Почвы э, в нашем регионе для рисов очень хорошие. И каких-то особых подкормок они не требуют. Но если у вас есть природное удобрение, какой-то перегной, настойный навоз, пожалуйста, вносите это только улучшит цветение ваших растений. Единственное, что потребует Ирис у вас со временем, это небольшой такой э, санитарной чистки. Ну вот смотрите, вот эти цветоносы у нас уже с вами отцветают появляются вот такие невзрачные отсвевшие участки на ирисах. Это мы с вами должны удалять периодически для того, чтобы была возможность раскрытию новых бутонов. Ну вот на взрослом ирисе мы с вами получаем где-то от 5-6 и до 12-15 вот таких бутонов. И чтобы у нас в саду не портился и внешний вид, и у растений было, были силы распускать новые бутоны, вот такие отсветшие, пожалуйста, удаляйте. Когда у вас отцветает весь цветонос, его необходимо отрезать. пересы достаточно зимостойкие растения, она, они переносят температуры до минус 30-35 градусов. В нашем регионе они совершенно не нуждаются в каком-то укрытии. Если у нас выпадает э, ну, достаточно много снега зимой, и вот такого природного укрытия им хватает. Э, некоторые спрашивают, можно ли их укрывать на зиму. Но я этого делать не рекомендую, потому что по собственному опыту могу сказать. Если вы их укроете, и зимой у нас с вами бывает тот или плюсовая температура, то, скорее всего, ваш ирис просто сгниет. Вирощувати іриси у власному саду не лише цікаво, але й престижно. За кількістю сортів, а їх налічується понад 30 тисяч, цей багаторічник вийшов на одне із перших місць серед культурних рослин світу.